Так, всем здравствуйте. Вот такие у нас сегодня шашлыки. Шашлыки из курицы, соответственно. Довольно-таки красиво в самом-то деле. Так вот. С той стороны Бердск. Никого нету. Не, ну было довольно-таки так немножко прохладно так-то. Сейчас я уже искупался. Такое ощущение, что потеплее, что ли, стало как-то. Может быть, перестало тянуть ветерком. Костер вертикально вверх идет. Ну, в общем, искупался вроде нормально, в трусах сижу. Делаю шашлыки. То есть, как бы, хорошо на природе, дрова есть. Все отлично. Сейчас покажу шашлык. Вот такой вот у нас шашлык получился. Получается. Я там его в паприке извалял. Это он покрылся этим пеплом. Вот эти белые, это пепел. Завалял в паприке. Потом залил немножко этим соевым соусом. Получилась вот такая вот вкуснятинка. Пошел. Ой-ой-ой, не надо, осторожно, только не падай. Ну, ну я понял, почему он движется, потому что вторая палка тоже туда. Вот это мяско. Какой кусман-то классный получается. Классный кусман. Поэтому так вот сейчас воткнем его. Как его? Надо как-то его приспособить же. Ну вот так нормально. Сейчас оно приготовится. Будет отличный шашлык. Да, вот такой вот шашлык. Шашлык-машлык. Никого вообще нет. Я прошелся, прогулялся. Ну, было немножко прохладно, да. Но я говорю, что такое ощущение, что все-таки ноги. И здесь все засмеялся. И здесь все засмеялись. Да, там надо поправить вон ту вон, которую задевает огонь. Огонек. Ой. Сейчас. Ух ты. Ух ты. Ничего себе. Реакция есть. Как не хочется, чтобы они падали, честно говоря. Хотя по опыту все не так уж и плохо бывает. То есть там пошел, промыл в этом. Там если песок встречается такой чуть-чуть, поэтому как бы. Но все равно, когда шашлык падает в песок, это как-то, честно говоря, как-то приходится мыть, там смывать все эти шашлычные эти засолы. Так что вот так. Не, я прям не знаю, такой вечер странный. Я когда прибежал, я вот удивляюсь просто. Я еще думал, блин, а потом будет холоднее. Такой. И был в этой футболке такой, думаю, блин, надо же. Оттянет и прохладно. А здесь искупался такой. И вылез, и нормально все так чувствую, как бы. И удивляюсь просто. Как будто и так тихо, и спокойно. Прям такой денек. Такой прям, как это сказать-то, неплохой.
Такой прям спокойный, тихий снова. И снова тихий, спокойный денек. Сейчас настроимся. Ну где-то вот так примерно. Вот так все это выглядит. Я когда вот купался. Ну сейчас вот он тоже высветляет. Там видно дожди и проходят вон там вдалеке. Ну и да, когда купался, так смотрю. А там дожди идут. Так что вот так как-то вон там автомобили ходят. Там плотина, кстати. Сегодня видел 2 вертолета. Ми-28 они же называются. Подождите. Или нет? Ми-24. Которые вот крокодилы-то, которые в Афганистане-то летали, воевали. Вот. Оттуда один пролетел, один туда. Но они тренируются, поэтому все нормально. Броня крепка. И крылья наши быстрые. Ну там, кстати, есть бронирование на Ми-24. Сейчас там все же знают. К-52, Ми-28Н это типа ночной охотник, К-52 это К-50 Black Shark был, черная акула, а К-52 это аллигатор был. Ну его тоже там что-то модернизировали сильно, М он там, по-моему, стал. И Ми-28Н тоже, по-моему, М стал. Там, ну вот я вот насколько я интересуюсь этим, я вот насколько помню, там Ми-28Н ему навешали еще сверху локатор над винтом. Это все еще было еще задолго до спецоперации в самом-то деле. Я, честно говоря, не знаю. Ну да, вот это такой круглый такой, этот над винтом втулка такая, надставка такая скругленная. И он позволяет вертолету так из-за горизонта не выходить, скажем так, и пускать там, допустим, какие-то ракеты или что-нибудь такое. Не появляться там, не светиться. Ну, то есть здесь какой-то холмик, допустим, за ним подлететь, произвести какой-то запуск. Все это подсмотрено, ну как, позаимствовано у Апача в самом-то деле. По-моему, Апач, да. Честно говоря, вот роль вертолетов, такое ощущение, ну вот, их как-то там не особо видать. То есть, как бы, почему, непонятно. Ну, просто интересно, почему, непонятно. Потому что... Снова посмотрим наши шашлыки. Потому что, ну, в былые конфликты вертолеты прям таким были мощным подспорьем. То есть они на невысокой скорости могли наносить урон, там, допустим, бронетехники врага, или там расстреливать какие-то укрепления, там, районы, там, не знаю. Так, сейчас мы здесь произведем некоторую переделку, перестройку. Потому что, да. Потому что как-то оно... Огонек подутих. А шашлык еще не дожарился. Блин, темно. Темно, вокруг вообще темно. Я здесь один с костром.
в ночном, есть там такой какой-то рассказ в ночном у классиков российских. Хотя жар есть, кстати. Что, жар идет. Ну и да, поэтому... Не, я там, насколько знаю, вот там борьба с дронами, с водными дронами, там как раз вертолеты оказались очень полезны. То есть их как раз вот эти морские дроны, как их называют, безэкипажные бэки, безэкипажные катера, они летят над водой, и, соответственно, они расстреливаются с вертолетов. Ну, по опыту спецопераций, то, что писали статьи, там они оказались удачным таким средством от этих бэков. Так что да, ну там вертолеты, которые морские, они немножко другие, то есть там у них какие-то, ну то есть у них там небольшая модернизация делается им, потому что как сказать, ну то есть там связано все с тем, что там морская вода, допустим, может попадать, там какие-то тоже, потом они над водой летают, но я вот сейчас подробности не могу рассказать. Так что, ну, так что вот как-то так. Ладно. Так что вот сегодня 22 июля. Мы здесь костерим, мы это я. И шашлыки костерим на Обском море. Погода тихая, спокойная, штиль прям такой приятный. Все отлично. Все, всем до свидания. Вот такие вот у нас шашлыки.